встречалась на третьей части этого видео про горы и водопад. И вот, ну, это еще не водопад, конечно, это речка только. Это все речка. Мы вначале, в первый раз, когда приехали сюда, мы думали тоже, что это водопад, но водитель, ну, другой был водитель, но нам объяснил, что это просто речка, а водопад там дальше. Так что самое интересное впереди. Это Богдан, наш друг. Помаши. Помаши. А как ты так сюда? Сюда ты? Вот, вот еще один мост, кстати, ну тут такой. Так, вот грязь. Самая настоящая грязь и корни. Ты, люша снова. снова Пап, еще раз помаши. Еще Привет. раз помаши. Вас... Это Илюша плется. Это... Да, Это... Так. Что, что тут у нас дальше? Лавочка такая маленькая. Домики, беседки. Можно посидеть, поесть. А, нет. Ну да, да, можно посетить. Вход там с той стороны. Много сувениров мы покупали вот еще речка это еще интересно ну, уголь мусоры много различных камней я конечно возьму парочку камней отсюда но там дальше уже. можно перейти в беседу сходить конечно очень страшно тут период нету но перейти все-таки возможно Пам! Я Папа! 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 Вот сейчас вся жизнь пронесется у меня перед глазами. Потому что тут они скреплены гвоздями. Очень страшно. Но если у меня не получится перейти обратно, то я пройду другим мостом. Я это сделал! Вот, еле перешел. Страшно, честно тоже беседки. А теперь самое страшное. Опять перейти обратно. Кстати, тут, тут типа это разрезанное бревно скреплено железяками. Все, я пока буду молчать, это очень страшно. Ну все, все, все позади уже. Идем дальше. Вот листья падают, хотя сейчас октябрь, а не ноябрь кстати, у меня в ноябре день рождения, через месяц ждите. Па. Тут есть табличка с разными растениями. Вот собаки сидят. Бревна в воде. Вот пеньки, кстати, как столик. Типа столик в кавычках. Ну что, давайте дальше. Он красная листья камни, много всего. Вот снова Илюша у нас. Та табличка про растения. Я ее приближу сейчас и немного подержу камеру, вы можете почитать. А вот знай и береги Это природу, а фауну родного родного дома. Червон. Красно, из красной книжки, короче, Украин. Вот. Тоже ставьте на паузу и читайте. Я еще приближусь. Тут про разных животных. В этом ставьте на паузу, кому интересно, конечно. Читайте. Там я немного не достаю. Тут, смотрите, очень высокая эта стойка поэтому не получится. Если у вас получится, конечно, читайте. Я вам не запрещаю. Вот тут еще есть веревочный парк. И красные деревья. Очень красиво. Близ, вблизи. Так, еще давайте посмотрим сейчас на речку. Сейчас дальше чуть-чуть. Так. Еще одна вот табличка есть. Тут уже тут уже про природу, про растения. То было про животных фауна, а про флору теперь, про растения всякие. Читайте тоже, ставьте на паузу. Пишите в комментариях, какие вам нравятся растения Там Вы собираете ли вы цветы, например. Вот ну, дерево заросшее мухом. Тоже классно. Вот. Вот. Тут речка тоже очень классная. Советую вам приехать сюда. Водопад. Название водопада тоже будет в описании. Ну а мы продолжаем. Тут еще есть мост один. И даже дальше. Ну что ж, вот еще один мост, он не очень страшный. Тут прям очень красиво эта водяная пена. Вот я в снимаю. Вот. И самое интересное, что вот здесь вот перед водопадом есть. Это каменный город, сделанный без клея. Сейчас я его покажу. Это вот этот дядя с ним. Вот. Каменный город. Вот даже написано. Пожалуйста, не трогайте руку. Не вставайте ногами. Сделано без клея. Тут трава. Что-то здание, типа дома. Речка. без Замок построен 30 июня для вас. Не ломайте, пожалуйста. Ну, так, деньги можно ложить. и наверное, тоже положу. Не знаю. Так, вот еще прикольно. Очень интересно. Вот целый город. Вот водопад. Сейчас так дальше еще выше речка, еще интересней, еще экстремальней, но уже скоро будет водопад. Тоже советую его посмотреть, конечно же. Так, вот вода. Очень тепло. А камень наверное, камень. Нет, лучше в конце стать камень. А то скользко. А родители мои пошли вперед с Илюшей. А как-нибудь в конце будем идти, я думаю. Знак еще. Экосте... Экотропинка шипит. Тут знак типа, что камни есть такой дорожный. Ну тут запрещение. Ну короче, давайте пойдем. Сейчас я буду снимать слева все, потому что впереди все самое-самое интересное. Это первый водопад, где мы были. Вот. Вот такой вот тут камни. Можно тоже спуститься. Я думаю, тоже потом спущусь, но мне разрешать, конечно. Вот так вот. Кстати, ты что извините, что долго не делал видео, я просто не знала, про что снимать. Но скоро приеду с Карпа. Обязательно э, сделаю видео про новый выпуск тачки, который ну, уже 11 дней, как не новый. Ну, но, я обязательно сделаю еще на три наборчика Лего набор, обзор. Ну, Леле там, подделки Лего. Тут грязь у нас опять. Вот маленький ручеек. Сейчас я попробую. Вот Красивый очень. Ну, сейчас мы пойдем вперед смотреть. Тут у нас большой камень, много земли. Камешков тоже маленький. Давайте пойдем дальше сейчас. А, сейчас они фотографируются, и мы пойдем к водопаду сам. Мы... Ну вот, осторожно надо, будет. грязь, ну, Вот наш водопад весь во всей красе. Советую посетить его. Это очень красиво. Так. Я думаю, всем моим подписчикам такая красота понравится. Но это не весь водопад. Вот весь водопад. Вот это водопад шипит. И он не остановится, пока не засохнет. Ну, все водопады не остановятся, пока не засохнет. Но у них еще им еще долго жить но я сейчас буду больше молчать а то тут шумно и вы меня не услышите и даже если будете громко делать все равно будет громче звук водопада, ну все я молчу и камни собираю вот так вот кстати вода очень красивая так камень, Та, камень. так он не очень Вот. Да. Я, я вообще вначале думаю, что если мы поедем к, к, к какому-то водопаду, то тут будет пещера занимает, а такой по камням. Сейчас. Пока там моя мама фотографируется, я покажу вам полный, красивый еще. И маленький ручок летит. Еще, еще ближе я вниз. Конечно, не буду. Вот здесь вот максимум буду стоять. Поэтому вот такой тоже красивый. Так, я буду очень аккуратен, осторожен. И все, я уже вышел, поэтому все нормально. Вот такой вот водопад. А вот моя мама красивая. Пойдем сейчас дальше, я думаю. Точнее, назад в другую сторону я думаю мы пойдем очень хотел бы тут еще какой-то дядя он постоит и фотографируется он короче там а он все фоткает что короче она стоит на водопаде ну не на водопаде то есть а там вот видите как здесь камни только там дальше и буду ее снимать, а то ее фотографируют, получится будут еще ругать, что ты фотографируешь ну, там, ну, короче не буду туда снимать ну, потом, я думаю, пойду туда и хотел бы снять там там, я думаю, интересней дальше. сейчас возьмем камень. из самого водопада нет, не возьмем жаль я думаю, вам нормально меня слышно потому что я пытаюсь как можно громче говорить, хотя я устал, если честно говорить. И, кстати, не забывайте писать комментарии, да и вообще писать комментарии, как... Ссылку в описании. Я, честно, не знаю, но мне почему-то никто не пишет. Я очень хотел бы написать Пожалуйста. Ну, пожалуйста. Не, правда. Вон группа детей каких-то, дети идет. Зачем они сюда идут? Без понятия. Ну, вот так вот. Все по камням начинают власть. Ну, это же дети. Же дети. Кстати, я тоже да вы видели мое лицо. Шумный водопад, конечно, очень шумный, потому что, ну, сами понимаете, вода все время по камням тут пошла. Резкая капка мне надо светить еще дальше. Так каждая капля. И это очень шумно. Но ну, ну, это же природа. Все возможно. Ну, точнее, вот эта группа, что я вам показывал. Это они были на подъемнике тот чаем. Я сейчас на паузу поставлю, а то снова. И они, может, будут говорить, что ты нас снимаешь. Чайон". Увидимся чуть-чуть. Сейчас я все-таки залезу вот по этим камням, пройдусь немного. Сейчас меня папа будет снимать. не скользко там камни такие не скользко мы ну, обычные да, камни да, трех камни да, а? или можно. туда так да. как? давай ну, Ира, мы сюда а ну, вот но ну, мы сейчас идем все таки ура идем в другую сторону это видео из трех частей будет самым длинным это тут мужик строил каменный гор сейчас вы услышите масла камни камни вот, вот камни тут больше всего даже город каменный ну вообще круто нет так конечно хорошо вот мы туда идем, идем короче сюда хочу по корням пройти тут тени лучше не рисковать а пойти так низом, потому что ну, вдруг скользко. И листья там скользкие, я думаю. Поэтому лучше пойти вот так вот. Ну что ж, идем дальше. Тут реклама. Ого-го, тут такая грязь. Ну сыпучая прям. Ну что ж, пошлите дальше так сейчас пойдем вот еще вода классно вот, очень красиво сейчас идем на мост бревно это что-то что-то это что-то правда будет потому что а нет это не бревно это снова ну да это бревно но расколото на две части и соединено железякой опять. как и было там опасный мост но он уже был этот это не такой страшный ставьте лайки кто был на водопаде любом и пишите в комментариях на каком именно были в какой стране может там в каком городе в каких горах ну такое интересное что-то пишите или там я тоже тут был. Ну такой, разный. Пишите комментарии, короче. Сейчас мы дальше по ручейку пройдем. Потому что тут ручеечек. Возьмем мы камешек отсюда, может быть. Сейчас, если он мне понравится какой-то, то я возьму. Вот такой вот прикольный. Вот такой вот. Сейчас посмотрим еще. Нет, это большой. Сейчас посмотрим маленькие. Тут особо и нету таких вот такой длинный, прикольный. Давайте третий возьмем. Например, может такой. Ну все, давайте такой возьмем. Спасибо. Ну все, идем обратно. Я а тоже думал, там полный убей. Так, давайте да, да, падаем. Обратно пойдем сейчас. И уже я думаю, хмикрик. А, папа идет испытывать эту тропинку. И что это такое? Ой, я сейчас спу Спущусь сюда. Я туда не захотел идти, но сюда спущусь. К воде, короче. Может, здесь камень возьму какой-нибудь. Ого, это редкая форма. Давайте возьмем такой. Лен обломался так. -то. Но все равно прикольно. Вот еще палка. Какая-то палка, копалка. Так говорят. Не что. Давайте ее сдвинем чуть-чуть с берег на берег. Тяжеленькая, потому что в одной руке я держу эту палку, копалку. А в другой телефон. Это еще. Собираю камни. Так. Я уже пару камней насобирал Еще там буду дальше, конечно Ну, классно здесь Так Вот тут очень высоко Это очень страшный Очень страшный мост Никогда не ходите по нему Да ладно, шучу тут Высота не больше метра Вот здесь вот Весь метра, тут, тут даже тут мет... полметра где-то, не, не больше, не больше метра. Ну, ну да ладно, сейчас, о, вот это обросшее мухом дерево очень классно. вот снова папа Илюша, вот им так скользко, там очень, вот забор снова, ну тут заборов очень много, грязь поместил прекрасно Да? По ну давай Дальше. такой пошло и там суха тут тут тоже не больше метра я думаю. может тут и метр конечно но не больше двух точно не, не да? ну не больше двух вот так вот красиво вот это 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 самое длинное пока что мое видео уже на канале ну, пока что я думаю но есть видео которые на 40 минут идет я видел даже видео стрим на на то ли 10 то ли 100 часов майнкрафт стрим я стримы делать не буду если потому что я вообще может и не буду снимать обзоры на игры раз. может и буду конечно но ну, не настольная а на андроид может, да, и не да. Ну, думаю. Да. Ну, то еще посмотрим, подумаю за кадром, конечно. Ну, еще время много у меня. Ну, поэтому можно выбирать, делать, не делать. Может, еще через месяц на мой день рождения будет самое длинное видео на канале. Еще длиннее этого. Но это не точно. Ну, я точно не знаю, как это будет. Может, и будет, может, и нет. Но это уже будет под вопросом. Ну, я думаю, вы увидели такой. Этот водопад шипит. Думаю, вам понравился. Поэтому... Поэтому ставьте лайки, подписывайтесь на канал Даня Твое шоу. Всем удачи, всем пока!